Корнуолл, юг Англии. Здесь изумительные сады. Трудно их, да и не нужно, наверное, невозможно передать на словах. Но мне хочется прочитать стихотворение, 3 стихотворения из моей книги «Стена и ветер». Зеленый ветер, дождь, открытое окно, а в памяти стена и горная тропинка. В комнате сумрак и усталое солнце. Женщина расставляет чашки, одни на солнечный край стола, другие туда, где прячется сумрак. Прошли годы, но я запомнил запах дождя и ее улыбку. Вечерний август, хрупок, как фарфор, невидимая ваза стала зримой, и я боюсь ее локтем задеть.